Вот я живу ради ребенка, я еду ради ребенка, я бросила мужа ради ребенка. Я не бросила ее, я спасала ребенка. Но если бы не он, я бы этого не делала. Потому что нет страха за себя. Нет страха. Есть материнский инстинкт, наверное. Все, больше ничего нет. Что? Очень хорошо, что покушаешь, что не Давай покушаем! не но они играют, мы прячемся в погребе, мы прячемся. Единственное, когда мы уезжали, они сказали, мама, мы, правда, папу больше не увидим. И они спросили, мама, почему папа не хочет спастись от войны? Он не хотел, чтобы мы ехали, потому что я думаю, что он потом не увидит смысла прятаться, если нас не будет рядом. Потому что я забрала его в мир весь. Да. И после этого, когда я собралась ехать за границу сейчас, и он мне начал говорить нет, и я ему сказала, нет, мой инстинкт срабатывает сильнее, чем твой, поэтому нет. Я напоследок взяла несколько вещей, которые нам покупал папа, чтобы ребенку показывать, что это ему купил папа. Он купил ему машинку, и он купил ему маленькие кроссовки. Подожди, я тебя прошу. Да, да. А -а -а -а. Подойдем, да? Послушай меня, пожалуйста, потом Сейчас скручу я. Сейчас, давай, я сказала своему мужу что если мы все переживем это, мы обязательно обвенчаемся с ним.